Он как горит. Но дыма больше, чем костра. Хоть бы пожара не было. Еще вот этого сухого бросим, давайте. Давайте, давайте. Вот так. Сейчас, может, как она полыхнет, но не знаю. Поговорим. Так она ну. Вон. Прохладно сегодня. Извините. Ну. Человек. Что-то не горит. Иди давай за костром, Леша. А то вот так вот, мало ли туда полетит, потом все считаем. Брело тебе в голову. О. В эту